Нет, нет, вы не нет. А, вон ты что, такой сладенький. Вы с вами, по-моему, уже разговаривали, да? Не помню я вас. Ну да. Я, не часто, а тут, я не часто тут бываю. Я тоже не очень сильно сюда захожу. Нет такого, чтобы я прям все засела и там сутки тут просидела. <laughs> Нет, я, я, вообще, я вообще редко, и то вечерочком. О чем вы говорите? С россиянами о войне. Я тут не скрываю своих тем. Что рассказывает? Общаюсь, пытаюсь понять россиян. Ну, как бы в очередной раз пытаюсь понять. Смысл там один и тот же. В смысле в очередной раз? Пытаюсь понять. Общаюсь с россиянами. Они разные бывают, но смысл один и тот же. Мы сильные, мы там империя, Путин, рулевой и так далее и понеслось. Бля, я такого бреда даже не могу представить, что кто-то сказал. Ну вот видите. Может быть, вы, у вас другое мнение? Нет, я просто этого никогда тут не слышала. Ну вы я же, вы больницу, же вы со своими, нет, вы я же я со очень... своими не общаетесь, вы же общаетесь с другими. Почему нет? Я с россиянами общаюсь. Кто остановился, с кем общаюсь. Ну, разве вы поднимаете тему войны? Да, тоже об этом говорить. Со вспомним. своими. Конечно, но ну у нас вы... же люди разные. Хорошо. Вы представляете, вы... у нас 145 миллионов. Понимаю. Вот у вас сколько у вас населения сейчас. Я не в знаю. Стране? Не считали мы. Ну, приблизительно. Не знаю, 20 миллионов. 20 миллионов. Вот представляете, все равно у вас будут. тем, кому это нравится, не нравится и кому пофиг. Нет, Правда ну смотрите, же? хорошо, давай, давайте, делится, смотри. давайте. вопрос по-другому задам. Вы какую позицию занимаете? Вы за войну и то, что творит Путин в Украине или против? Вот и все. Я против войны. Она как неизбежность. Вы понимаете? Не Я понимаю. Просто... Вот это вот ультрадут. То есть вы против войны, но вы за то, что Путин убивает людей в нашей стране? Я вообще не. Если бы меня спросили, я бы была против нее. Ну подождите. Но там. она сейчас, сейчас секунду, у меня камера. Но она была просто, просто неизбежна. Давайте на эту тему поговорим. У вы говорите, как... Болели, да вы говорите как, вы говорите как телевизор. Ну вы в... в Украине, вы были хоть раз? Зачем она мне? Ну как, откуда вы знаете, что Путин прав и что она неизбежна? С чьих слов вы это знаете? С чужих? Ну, потому что я видела, как он 8 лет пытался договориться, чтобы донецкие и были из Украины. Причем здесь это? Перед этим он его это захватил, а потом пытался договориться? В я захватил? что? Что, что? Я из Донецка. Вы мне сейчас расскажите. Я даже хочу послушать. Но вы точно не из Донецка. Не, не, не. А вы, как, как вы можете знать, я из Донецка или нет? Нет. Я с Донецкими разговаривала напрямую. Так я, до, знаете, я, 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 да? я Донецкий. Нет. Нет, вы не Донецкий. А какой нет. я? Да не, да, не врите мне. Ну, а какой я? Не ну, знаю, да, Львов. Львов, наверное, какой-нибудь, или, я не знаю, Киев. То есть, видите, как? Я когда ну, сказал, что я из Донецка, власти. вы даже не можете я себе власти. представить, что э, донецкие люди, они другие. А то, что вам нет. попадается, это те, которые вам там, ну, нет. потом лежат. Ну что нет? Нет, те донецкие, которых я видела, лично которых я видела. Где вы их видели? Зачем вам это нужно? Ну примерно скажите, в а городе. В городе, где-то там. Где вы их видели? За, вы с какой целью интересуетесь? С целью беседы про, продолжить. Я вам этому говорю, что я их просто видела Ну где я их вы, где вы видели? В я их видели? чат летки. По телевизору. Да. Лично видели. Где вы их видели? Нет, лично я их видел. Лично видели в вашем городе, правильно? Да. Но это не в нашем городе. А где вы видели их? Ну, не до... домой приезжали. Ну, приезжали домой. Хорошо, приезжали домой, правильно? Да. Как вы думаете, человек, приехавший как вам домой, будет с вами конфликтовать или будет вам говорить то, что вам нравится? Ну, мы же потом виделись один раз. Так правильно, он будет говорить, ой, ты знаешь, мы так Россию, дайте нам денег, мы так Россию любим, приютите нас, покормите, мы так Россию любим. Вы, вы что думаете, у меня банк, что ли? Да не важно. еще раз говорю. Если бы люди пришли, с вами начали конфликтовать, говорить, что они за Украину, вы бы их выгнали. А так они вам говорили, что Россия хорошо, что вы их а дальше вы знаете, кормили у вас, там. У... И... У Разве приезжают украинцы на украинских номерах? И еще ни разу никто не ни стекол не побил, ничего. Что это за как показатель? Думаете, что это знаете? за показатель? Украинар... Во-первых, вы врете. Во-первых, давно-давно на оккупированных территориях номера заменены на российские. Ну зачем вы? Ну вы. Вы прям уже, блядь, на колено пиздите, блядь. Да зачем вы заматюкались? Я, я видел, просто. неделе. стоп, бля. остановитесь. Вы, Для, чего вы заматюкались? У вас нету доводов и слов нету. Для чего? вы что... как, как, мне еще назвать вот ваши вот эти рассказы? Так о, приказ был Они Путина. до сих пор ездят на Украине не прав... Нет, вы не в курсе просто. Они до сих пор ездят на но украинские номера. Нет, но давно уже поменялись. Вы почему вы не видите? Вы в России живете? Нет. А я тут живу. Я тут живу и я это вижу. Зачем вы мне рассказываете то, чего вы не видите? Ну где, в каких краях они ездят? Куда они доехали на украинских номерах? Расскажите мне. На украинских номерах украинский флаг. Вы на него кидаетесь на украинский флаг. Конечно, конечно. Точно, давай на украинский флажок кидаться. Так кидайтесь, конечно. Не выдумывай. Зачем мне это нужно? Зачем? Откуда же я знаю, для чего ты врешь? Я не знаю. Ну для чего ты ну, врешь? Ты, ты, ты думаешь, ты... Ты думаешь первый? Ты... Какая а бабища замечательная. Ли? Вот а? прорвалась. А? Вот она сидела добренькая, хорошая, ее матом прорвала. Ну как тебе не стыдно? Ну? Я же с тобой не матерюсь. Зачем ты материться начала? Ну что, ты тупая или у тебя слов не хватает? Разговори, как обычный человек. Что с тобой случилось? А, у тебя, тебя демон... А, вот ты что такой сладенький. Нет у меня никакого стрима. Я тебе обрадую. Да ладно, не выдумывай. Ездят у нас вот на Украинских на горах и ездят да. очень спокойно. А Хорошо, ездят спокойно. И что, ты хочешь сказать, что они за Украину? Я не знаю. Так них... Подойди спроси, Какого? скажи, за кого ты. Пусть он тебе расскажет, за кого Зачем? Ну, мы же сейчас ради эксперимента. Ты что тут доказываешь, что вы такие хорошие против ну, Украины я ничего не имеете. В 12 ночи, в ночи побежал, завтра, будет, завтра пожалуйста. узнаешь. Найдешь машину с украинским номером, а -а -а. придешь, спросишь. Потом мне доложишь здесь. Да, конечно, сейчас жди. Что то <с тут такая какая-то была сильная, смелая, матюкалась, а сейчас прям жди спряталась. Что с тобой? Слушай, я могу разговаривать и как угодно. Да я вижу, Паша что ты не... такая, тебя колбасит, то, -то, то приливы, Давай. то отливы. Да. То... Тяжело общаться, да. да. Тебя сейчас прилив или отлив сейчас? Ты, ты в какой стадии сейчас? Ну вроде же нормально разговаривал, а потом заматерилась. Я в нормальной. Все, не будешь материться? Нет, конечно. Все, не я матерись. Я тебя боюсь. Там меня не надо бояться. Я как я тебя могу какую то причинить, зло или боль. Никак. То ты просто себе накрутила это самое и начала материться. Я же не страшный. Я могу разговаривать как угодно. Да я же не спрашиваю, как угодно. Я спрашиваю, для чего заматерилась. В какой-то момент щелкнула, доводы закончились, и мат полез. Ну, что это такое за беседа? А какая тебе разница? Та а ну, как... ты типа такой белый Да Та ты. же тобой... никогда не материшься? Я в... здесь стараюсь не материться. Конечно, конечно. Ну, вот смотри, давай я тебе расскажу. Память. Ты же сюда выходишь, вот смотри. Память. Я же тебе говорю, что я ролик сейчас пишу. Ну, ты уже попала, уже общаемся мы. Мало того, когда ты будешь память. материться, я буду Али запикивать, либо включать блеющего гуся. И ты будешь выглядеть очень смешно. Память. Поэтому тебе все равно, я знаю. Но ты, память. когда ролик память. будет память. с тобой смотреть, ты будут сражать с тебя. Меня... Да, плевать они Я жаль, что россиянам все плевать. Я про если что? меня могут обидеть только мои родные, так вот они посмотрят ролик а потом скажут маманя, а, что ты натворила? Ты что с, с тебя все ржет весь скажут, этот что, самый интернет? Что это за пухое чудо, которое с тобой разговаривало. Это украинец? Конечно, конечно, это А чудо. ты подсыкала, сидела, боялась там вечно этот самый матюкалась. Там да, то да, пряталась, то да, смеялась. Да, ну шума знаешь, как пел да, Высоцкий? Да, то он да, то плакал, то смеялся но сумасшедший. что возьмешь. Да. Всех раз разбой... Ой. И мы сладкие. Не переживай. Я не твой, Спасибо. не сладкий. Ты меня не лизала. Где ты меня лизала, что я сладкий? Что ты такое говоришь? Блин? Лизнула все-таки разок где-то, да? А где? Ну, откуда я знаю, что ты меня сладким называешь? Что ты меня сладким называешь? Ты сам сказал, что я в Украине не была. А где ты была в Украине? Нигде не была. Ну, так а как ты меня могла лизать? Ну, я не знаю. Ну, а ну, зачем ты говоришь, что я сладкий? Пробовал Да что ты придумал? Где-то где ты лизнула. Ты а, я придумал? Ну, хорошо. Хочешь, да, чтобы я такое сделала? Ты сказал, но что я кажется, сладкий, но Россию. ты, что-то ты крутанулась, так вертанулась в воздухе, переобулась. Поняла, что сама себя в угол загнала. Выползать начала. Ну, все нормально. Я как тебя, скажи, скажи. Вот опять материца. Она, она забавная. Я говорю, волна туда, волна сюда. Там таблетки уже придумали от этих всех дел. Ну, ты же знаешь, что тебе угу. рассказывать. Ну, угу. хоть скажи, с какого ты города, смелый смелая, смелая, воин. Откуда? Подмосковье? Да. Понятно. Бывал я в Подмосковье. Там много забавных городов. Да. Ну, какой город, скажи, что ты опять? И убежала. Наконец-то мы попоймали очередную бабищу. Давно их не было, и вот опять. Ну, что вам еще сказать? Ну, вот оно, вот оно, подмосковное. Комментируйте обязательно. Идем дальше.